Так, всем привет, друзья. Подгоняем мы расширение на прадик. И с чем мы сталкиваемся? Так, в принципе, выглядит все красиво, но прежде чем вы берете какие-то аналоги, копии, всегда их подгоняйте. Соответственно, смотрите, какая здесь палец влезает. Здесь, соответственно, все хорошо. То есть здесь дырище, туда будет залетать грязь. Соответственно, двери потом вы выкинете. Ладно, это дырище фиг с ним. Здесь толщина одна, здесь другая. Смотрите. Хоп, хоп. И еще один прикол. Вот здесь вот просто 10 сантиметров ушло в сторону. Вот такие интересные расширители. Причем это дорогая копия. То есть эти расширители покупались за 38 тысяч рублей. Для копии это очень такие приличные деньги. Так что вот так, друзья.